Ну вот, к приходу Винни-Пуха все готово. Так можно расстараться только для лучшего друга. А ведь Пух мой лучший друг. Красота! Ему понравится мое угощение. Пятачок, спокойно. Не стоит впадать в отчаяние из-за какой-то ерундовины. Ой, мама, теперь стоит впадать в отчаяние. Ой, я так люблю обеды для лучшего друга. Особенно, когда пора просить добавку. Прости, животик, это ты только что сказал? Вроде бы нет. Привет, Пятачок! Я принес тебе подарок для лучшего друга. Это мед, потому что мед — любимая еда твоего лучшего друга. Ой, как ты рад меня видеть! Пух, у меня... Поиграем. Пик, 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 пик. Ой, ну я не играю. Ой, ты у меня выиграл, Пятачок. Может быть, теперь пообедаем? Пух, я... Видишь, что... Это мне? Ой, спасибо. Наверное, так. Очень красиво, Пятачок. Это мой портрет? Я тоже хочу есть. Проголодался жутко. О, не забудь подарок для лучшего друга. Мой лучший друг. Ой-ой-ой, похоже, Пятачок не расположен обедать. И мой подарок для лучшего друга ему тоже не по вкусу. Не обидел ли я его? Наверное, мне лучше уйти. И тебе до свидания, Пятачок. Пух, не уходи. Пух. Ой, наконец. Икота прошла. Славно. Теперь я извинюсь перед Пухом и приглашу его на обед. Ой! Грандиозно! Неопознанный прыгучий Пятачок! Извини, Тигра, но у меня... Эй, старина, ты знаешь, что у тебя икота? Главное, не отчаивайся, малыш! Я тебя живо от нее избавлю! Честное слово! Не будь я тигрой! Лучший способ избавиться от твоих иков — это выпить побольше воды. Ики совершенно не умеют плавать. Прошу прощения, Тигра. Мне надо найти... По-моему, ики сами тебя нашли, старина. Видишь? Я говорил, что поможет. Урр! Не волнуйся, дорогой друг. У моего прапрапрадедушки Эбензера с материнской стороны было патентованное средство от икоты. Заключалось оно в следующем: не пускать икоту вверх, и она сойдет на нет. Да, с такой логикой не поспоришь. Сова. А? Да, Пятачок? Я пас тигра, средство не действует. Я вижу, но согласись, сова, прыгучесть у нашего Пятачка просто великолепное. Классно, потрясно. Это... А что это? Ну, разумеется, икотная ловушка. Да, смотрится она отлично. Но чтобы поймать ики, их надо сначала заманить. Так что ложись рядом и делай вид, что спишь. Потом я пойду искать. Ну, конечно, все, что пожелаешь, Пятачок. Для пущей убедительности надо храпеть. Тут-то мы их и прихлопнем.
Я. Ура! Поймали икоту! Если этот пирог нельзя было есть, для чего вы его тут выставили? Эй, посмотрите-ка! Эти ики сильно смахивают на ее. Что-то сегодня в пятачке было странное и необычное. Хотя я так и не понял, что именно. Может, он плохо себя чувствовал? Отнесу пятачку подарок, и ему станет легче. Что же подарить пятачку? У него все есть? Знаю! Мед! Считай, что ты уже избавился от икоты, Пятачок. Главное, хорошенько их напугать. Ведь в глубине души все эти ики просто жалкие трусишки. Но я тоже. Ой, мама! Да, приятель, с этого и следовало начинать. Не пойдет. Ну какой из вас пугало-шмугало? Вам и пятачка не напугать. Убедительности не хватает. В этих ваших не хватает Ики не поймут, что на них напало. Да, горшок меда — отличный подарок для друга. Когда я поем мед, я на редкость дружелюбный. Досадно. И у дружелюбия есть свои пределы. Пусто. Ух. Ну и дела. О. Тише. Готовы, ребята? Сова, гляди, куда наступаешь. О, прошу прощения. Кто это? Помогите! Настоящее пугало-шмугало. Догоняет! Ой, мама! Какая тишина! Ой, Помогите! привет, Пятачок. Ой, Пух, ты спас меня! Точно? Да, и ты прогнал мою икоту. Так вот, что было странно. Икота напала. Что же ты не сказал? Не мог, икота напала. Когда? Я не мог сказать. Ну что ж, теперь все уладилось, и пора приступать к дружескому обеду. Скорее уж к ужину, Пух. Пустяки, Пятачок. После обеда дойдет дело и до дружеского ужина. Я больше не могу. Нет сил. Идите дальше одни. Бросьте меня. Ладно, ужастик, как скажешь. Пошли, Сова. Прошу прощения, тигра, но я благородное создание. Я не брошу кролика, я останусь. Не возражаю, дружище. Ты у тигра удаляется. Нет, я не могу уйти и бросить моих друзей на произвол судьбы. Мы вместе заглянем в лицо этому пугалу, этому шмугалу. Хотя не хочется. Ой, оно приближается. Ага, и с таким шумом. Оно пришло. Прощай, кролик. Прощай, сова. Прощай, тигра. Привет, кролик. Привет, сова. Привет, тигра. Ой, то ли мы с приветом, то ли они смахивают на Винни-Пуха и Пятачка. Слушай, Пятачок, где же твоя икота? Мой друг Пух прогнал ее, когда спасал мне жизнь. Ура, превосходно! Чистая работа! Да здравствует наш Пух! Подождите,
Если кот отстала от пятачка, то где же она устроилась? О! Не хочу? Ой. Ой. Что же нам теперь делать? Не волнуйтесь, мне известны лучшие средства от икоты. Для начала вода. Ведь ики никудышные пловцы. Нет!